Вы думаете, что знаете все о Монголии? Степи, юрты, Чингисхан, кони, пустыня Гоби. Но это лишь поверхность. Под ней скрывается нечто гораздо более странное, шокирующее и притягательное. Монголия — это не просто страна, это портал в другой мир. Мир, где законы природы ведут себя иначе, где традиции могут вас удивить, а иногда даже испугать, где прошлое не ушло, а живет рядом, в каждом камне, в каждом пороге юрты, в каждом взгляде старого шамана. Вы готовы? Потому что то, что вы услышите дальше, может изменить ваше представление о целой цивилизации. Это не просто факты, это тайны, которые Монголия не спешит раскрывать. Но мы попробуем заглянуть за занавес. Если вы вегетарианец, Монголия может стать для вас настоящим испытанием. Здесь мясо не просто еда, это ритуал, это образ жизни, это фундамент культуры, передаваемый из поколения в поколение. Представьте, утро в юрте, холодно. На столе горячий бульон, кусок вареной баранины и чашка айрага. Никаких круассанов, никаких смузи, только мясо и молоко. И все это с уважением, с традицией, с историей. Монголы едят мясо на завтрак, обед и ужин. Баранина – королева стола. Ее варят в огромных котлах, жарят на открытом огне, сушат на ветру, запекают в раскаленных камнях. Каждый способ – это не просто кулинария, это связь с предками, с кочевниками, которые веками жили в суровых условиях и знали – мясо – это сила. А теперь молоко. Вы думаете, это просто напиток? В Монголии это целая вселенная. Из молока делают все. Сыр, йогурт, масло, конфеты, кремы и даже алкоголь. Айрак – слабоалкогольный напиток из кобыльего молока. Белый, слегка пенящийся, с кислинкой и эффектом. Один глоток, и вы чувствуете, как голова становится легкой. 2, и вы уже смеетесь с местными, не понимая почему. 3, и вы начинаете слышать музыку ветра. Айрак – это не просто напиток. Это символ гостеприимства. Если вам его предлагают, отказываться нельзя. Это будет воспринято как оскорбление. Даже если вкус кажется странным, даже если желудок протестует, вы пьете, потому что вы гость. А гость в Монголии почти святой. Но не все так просто. Молочные продукты здесь могут быть неожиданными. Например, сушеный творог, твердый, как камень. Его нужно размачивать или грызть, как печенье. Или молочный крем, который пахнет дымом. Потому что юрта – это не кухня, это дом, где все готовится на открытом огне. А теперь представьте, вы сидите в кругу монгольской семьи. На столе гора мяса. В центре – голова барана. Это не просто блюдо, это честь. И если вам предлагают кусок с головы, это знак уважения. Отказаться значит отвергнуть семью. В Монголии еда – это не просто насыщение, это общение. Это ритуал. Это способ сказать «ты один из нас». И да, здесь почти невозможно быть веганом. Не потому, что вас не поймут, а потому, что сама земля, сама культура, сама история пропитана мясом и молоком. Это неотъемлемая часть монгольской души. Так что, если вы решите отправиться в эту страну, будьте готовы к вкусу, который вы не забудете, к традициям, которые вас удивят,
к культуре, где еда — это не просто пища, это язык, на котором говорит степь. Монголия — это не просто страна степей, это страна духов. Страна, где древние силы не ушли в прошлое, а продолжают жить. Рядом, среди нас. И если вы думаете, что религия здесь — это просто храмы и обряды, подумайте еще раз. В Монголии шаманизм и буддизм не борются за влияние. Они как два ветра, что дуют в разные стороны, но не мешают друг другу. Они как день и ночь, как небо и земля, разные, но неразделимые. Шаманизм — это древнейшая вера монголов. Он старше империй, старше письменности. Это связь с духами природы, с предками, с невидимым миром. Шаман — не просто человек в перьях. Это проводник. Это тот, кто слышит то, что другим недоступно. Он может исцелить, может предсказать, может очистить душу от зла. Вы когда-нибудь видели шаманский ритуал? Огонь, бубен, голос, переходящий в крик, и тишина, в которой слышно дыхание гор. Это не шоу, это разговор с иными силами. Но рядом с этим буддизм, тихий, мудрый, светлый. Он пришел в Монголию из Тибета и остался навсегда. Буддийские монастыри здесь — это острова покоя, места, где время замирает, где монах может часами сидеть в медитации, а рядом шумит рынок. Один из самых известных монастырей — Гандан Тек Чен Лин в Улан-Баторе. Там стоит 26-метровая статуя Будды, золото, драгоценные камни и ощущение, будто сам воздух становится легче. Монголы не выбирают между шаманизмом и буддизмом. Они живут с обоими. Они могут сходить к ламе за благословением, а потом к шаману за очищением. И никто не скажет, что это странно, потому что здесь духовность — это не догма, это часть жизни. Иногда шаман и лама живут в одной деревне. Они не спорят, они улыбаются друг другу, потому что знают, у каждого свой путь к истине, и каждый путь достоин уважения. Монголия учит нас главному. Мир не черно-белый, он многогранный, и в нем есть место и для древнего бубна, и для золотого Будды. Так что если вы когда-нибудь окажетесь в Монголии, не спешите судить, слушайте, смотрите, и, возможно, вы услышите то, что не слышали раньше. Шепот степи, песню ветра и голос, который звучит не ушами, а сердцем. В Монголии гость — это не просто человек, зашедший на чай. Это событие, это честь, это испытание. Если вы попадете в монгольскую юрту, будьте готовы забыть все, что знали о гостеприимстве. Здесь нет «можно я пройду». Здесь ты уже внутри, и с этого момента ты — часть семьи. Первое, что вам предложат — айрак. Белый, кисловатый, с пузырьками, слабоалкогольный напиток из кобыльего молока. Он может показаться странным, он может вызвать головокружение, но отказываться нельзя. Это священное. Затем мясо. Не просто кусочек, а вареная баранина. Иногда сушеный желудок коровы. Иногда жир, нарезанный крупными ломтями. И все это с улыбкой, с уважением, с ожиданием, что вы примете. И если вы скажете
«Спасибо, я не голоден», вы обидите не просто хозяина, вы обидите духов дома, вы нарушите баланс. А теперь самое неожиданное. Вы просыпаетесь утром и обнаруживаете рядом с собой хозяина юрты. Он спит, спокойно, рядом, плотно. Это не странно, это забота. Зимой в степи бывает -40, и тепло тела — это жизнь. В Монголии спать рядом значит уважать, значит защищать. В юрте нет личного пространства, нет дверей, нет замков. Есть круг, и в этом круге вы. Хозяин может рассказать вам историю о том, как его дед принимал гостей, о том, как однажды чужак стал братом. И вы поймете, здесь гостеприимство — это не форма, это суть. Даже если вы просто проходите мимо, вас могут позвать, посадить, накормить. И никто не спросит, кто вы, потому что в степи каждый человек важен, каждый может быть спасением. Но есть правило: нельзя наступать на порог юрты, нельзя отказываться от еды, нельзя сидеть, вытянув ноги в сторону огня. Это не просто этикет, это уважение к дому, к духам, к хозяевам. Монголия учит нас быть открытыми, учить принимать, учить доверять. И если вы однажды окажетесь в юрте, не бойтесь, смотрите в глаза, пейте айрак, ешьте мясо и знайте, вы стали частью чего-то древнего, чего-то настоящего. В мире, где все стремится к стабильности, дом, работа, Wi-Fi, страховка. Монголия идет другим путем. Здесь до сих пор живут кочевники. Не в музеях, не в реконструкциях, а по-настоящему. Почти треть населения Монголии ведет кочевой образ жизни. Они не привязаны к месту. Они следуют за скотом, за травой, за ветром. Их дом — юрта. Круглая, белая, с деревянным каркасом и войлочной обивкой. Ее можно разобрать за 2 часа и собрать за 3. Без гвоздей, без бетона, без адреса. Внутри тепло, огонь, кровать. И ощущение, будто вы в сердце чего-то древнего, чего-то настоящего. Кочевники не живут в прошлом. У них есть телефоны, иногда солнечные панели, но нет интернета, нет душа, нет холодильника. И это не бедность, это выбор. Выбор быть ближе к земле, к животным, к звездам. Каждое утро новое место, каждая неделя новое пастбище, каждый сезон новое направление. Их жизнь — это движение, не ради скорости, а ради баланса. Вы когда-нибудь слышали, как звучит степь ночью? Нет машин, нет фонарей, только ветер и копыта и дыхание лошадей. Кочевники живут в ритме природы. Они знают, когда придет буря, когда трава начнет желтеть, когда овцы начнут рожать. Их знания не из книг, а из наблюдений, из опыта, из памяти рода. Дети кочевников учатся ездить верхом раньше, чем читать. Они помогают родителям. Они знают, как доить, как пасти, как собирать юрту. И все это с уважением, с гордостью. Вы можете подумать: это тяжело, это неудобно, это устарело. Но спросите любого кочевника: ты хочешь жить в городе? Он улыбнется и скажет: а зачем? Там нет степи. Монголия показывает нам, что свобода — это не отсутствие границ, это способность двигаться, меняться, слушать землю. И если вы когда-нибудь окажетесь среди кочевников, не ждите комфорта,
Ждите истины, ждите простоты. Ждите момента, когда вы поймете, мы слишком много накопили, а они слишком много сохранили. Когда вы слышите слово «динозавры», вы, возможно, представляете себе музей. Скелеты под стеклом, таблички, тишину. Но в Монголии все иначе. Здесь динозавры не экспонаты, они часть земли, часть пейзажа, часть настоящего. Пустыня Гоби – одно из самых богатых мест на планете по палеонтологическим находкам. И это не преувеличение. Именно здесь были впервые в истории обнаружены окаменелые яйца динозавров. Да-да, яйца с отпечатками скорлупы, с формой, которую можно узнать даже спустя миллионы лет. И что самое удивительное, находки продолжаются. Каждый год, каждый сезон. Даже турист может случайно наткнуться на фрагмент древней кости, просто прогуливаясь по барханам. В советские годы сюда отправляли научные экспедиции. Ученые из СССР работали бок о бок с монгольскими коллегами. Они раскапывали, документировали, фотографировали. И каждый раз находили что-то новое. Что-то, что меняло представление о доисторическом мире. Но Гоби – это не просто кладезь. Это загадка. Здесь песок хранит тайны, которые не спешат открываться. Здесь можно идти часами и вдруг увидеть кость, торчащую из земли. Не белую, красную, песчаную. Как будто сама пустыня решила показать вам фрагмент прошлого. Некоторые находки настолько хорошо сохранились, что ученые смогли восстановить форму тела, даже структуру кожи. Хищники, травоядные, летающие, бегающие. Все они жили здесь, на этой земле, где сейчас только ветер. Монголия – это страна, где прошлое не ушло. Оно лежит прямо под ногами. Оно смотрит на вас из песка. Оно напоминает, мир был другим, и он может стать другим снова. Местные жители относятся к этим находкам с уважением. Они верят, что земля хранит силу, что нельзя просто взять и унести. Нужно спросить, нужно поблагодарить. И если вы когда-нибудь окажетесь в пустыне Гоби, смотрите внимательно, слушайте ветер и знайте, здесь под вашими ногами может быть история, которой миллионы лет. Монголия – это не просто страна, это музей без стен, это книга, написанная песком. Это место, где динозавры – не вымершие существа, а соседи. Тихие, невидимые, но все еще живые, в памяти Земли. Вы думаете, что пустыня – это просто песок? Желтый, горячий, однообразный? Добро пожаловать в Гоби! Здесь все иначе. Здесь как будто вы попали на другую планету. Пустыня Гоби – это не просто жара. Это место, где климат играет по своим правилам, где утром может быть плюс 30, а вечером снег, где песчаные смерчи танцуют под звездами, где барханы покрываются инеем, а ветер звучит, как голос далекого мира. Вы идете по долине, вокруг ни одного дерева, только камни странной формы, горы, будто вырезанные из фантазии, пейзаж, который не поддается описанию, он не похож ни на что земное. Некоторые режиссеры снимают здесь сцены, якобы происходящие на Марсе,
И это не случайно. Гоби — это кинематографичная пустота. Это пространство, где каждый кадр, как из научной фантастики. Но это не просто красиво. Это опасно. Температура может меняться на 40 градусов в течение одного дня. Ветер может сбить с ног, а тишина — оглушить. И все же здесь живут люди, кочевники. Они знают, как читать песок, как предсказывать бурю, как находить воду там, где ее нет. Гоби — это испытание для тела, для духа, для восприятия. Вы можете ехать часами и не встретить ни одного человека, но вдруг юрта, огонь, чай и ощущение, будто вы вернулись домой, хотя никогда здесь не были. А ночью звезды, не просто звезды, а целая галактика над головой, без света городов, без шума, только вы и космос. Гоби учит вас быть маленьким, смиренным, внимательным. Каждый камень здесь как послание, каждая трещина как след древнего существа, каждый бархан как волна, застывшая во времени. Монголия — это не просто страна, это портал, и Гоби — его врата. Если вы когда-нибудь окажетесь здесь, не спешите фотографировать. Сначала почувствуйте. Пусть песок пройдет сквозь пальцы. Пусть ветер заговорит. Пусть вы станете частью этого пейзажа. Потому что Гоби — это не место. Это состояние. Это память планеты. Это доказательство того, что Земля гораздо страннее, чем мы думаем. В Монголии есть имя, которое звучит как заклинание. Имя, которое знают дети, уважают старики и произносят с гордостью. Чингисхан. Не просто правитель, не просто завоеватель, а символ, источник силы, отец нации. Вы можете увидеть его лицо на деньгах, на бутылке айрага, на вывеске аэропорта, на футболке подростка. Он везде, он вечен. Но это не просто культурный образ, это генетическая реальность. Ученые установили, около 16 миллионов мужчин по всему миру имеют Y-хромосому, которую можно отследить до одного человека, вероятно, до Чингисхана. Он не просто оставил империю, он оставил след в крови. В Монголии это предмет гордости. Некоторые семьи хранят легенды о своей связи с родом великого хана. Они рассказывают, как их предки были в его войске, как они сражались, строили, кочевали, и как дух Чингисхана до сих пор живет в их поступках. Но Чингисхан — это не только история, это идеология, это модель поведения, сила, стратегия, честь. В школах дети изучают его походы, в музеях — его доспехи, в песнях — его образ. И все это не как далекое прошлое, а как живое наследие. Вы можете подумать, это просто культ личности, но в Монголии это больше. Это связь с корнями, с землей, с духом степи. Чингисхан объединил разрозненные племена, создал империю, которая простиралась от Тихого океана до Дуная. И сделал это не только мечом, но и мудростью, законами, системой. Монголы помнят это, они чтят это, и они живут с этим. Вы можете услышать, как старик говорит: «Мы – дети степи, мы – потомки хана». И в этих словах не просто гордость, а ответственность. Потому что быть потомком Чингисхана значит нести силу, но и честь.
значит быть свободным, но и справедливым. Монголия – это страна, где история не лежит в книгах. Она в воздухе, в лицах, в поступках. И если вы когда-нибудь услышите, как кто-то произносит «Чингисхан», слушайте внимательно, потому что это не просто имя, это код, это дух, это Монголия. В Монголии лошадь – это не просто транспорт, не просто животное. Это друг, член семьи, партнер по жизни. С самого детства монголы учатся ездить верхом. Не в школах, не на курсах, а дома, на степи. На настоящей, живой, свободной лошади. Дети садятся в седло раньше, чем начинают говорить. Их не держат, им доверяют, потому что лошадь чувствует. Она знает, кто на ней сидит. Она не подчиняется, она сотрудничает. Монгольская порода – одна из самых выносливых в мире. Невысокая, мощная, сильная. Она может пройти сотни километров без еды и воды. Она не боится холода, не боится жары. Она создана для степи. Именно на таких лошадях воины Чингисхана захватывали полмира. Быстрые, маневренные, неутомимые. Они были не просто средством передвижения, они были оружием, щитом, сердцем армии. Но и сегодня ничего не изменилось. Лошадь по-прежнему поют песни, ее гладят, с ней разговаривают. Ее никогда не бьют без причины, потому что это не техника, это душа. Вы можете увидеть, как старик сидит у юрты и шепчет что-то лошади. Она стоит спокойно, слушает, понимает. И если вы спросите монгола, сколько у тебя лошадей, он не скажет 5. Он скажет: вот та быстрая, вот та умная, а вот та спасла меня зимой. Каждая с характером, с историей, с именем. Лошади участвуют в праздниках, в гонках, в обрядах. Они часть культуры, часть ритуала, часть жизни. И если вы когда-нибудь окажетесь в Монголии, попросите прокатиться. Не просто ради фото, а ради чувства, ради связи. Почувствуйте, как ветер встречает вас, как копыта отбивают ритм степи, как вы становитесь частью чего-то древнего, чего-то настоящего. Монголия — это страна, где человек и лошадь одно целое, где между ними нет узды, есть доверие. И если вы это поймете, вы поймете и саму Монголию. В Монголии есть законы, которые не записаны на бумаге. Их не найдешь в Конституции, их не объяснят в школе. Но нарушить их значит навлечь беду, потому что это законы природы, законы духов, законы, которым подчиняется сама степь. Первое правило – никогда не наступай на порог юрты. Порог – это граница между мирами, между внутренним и внешним, между защищенным и диким. Наступить – значит оскорбить духов дома, а они не прощают. Второе правило – никогда не свисти в помещении. Звук свиста зовет ветер, а ветер в Монголии не просто воздух, это сила, это дух. И если он придет, он может унести с собой не только звук. Третье правило – никогда не лей воду на землю без причины. Земля живая, она чувствует. И если ты ее оскорбишь,
Она может ответить засухой, бурей, молчанием. В Монголии все имеет значение. Каждое действие, каждое слово, даже каждый камень. Вы можете увидеть на холме пирамидку из камней. Ово! Это не просто груда. Это святилище. Здесь оставляют подношения духам. Монеты, ленты, капли молока. И если вы случайно уроните камень Совоо, вы можете быть оштрафованы. Не полицией, а самой природой. Монголы живут в балансе. Они не покоряют природу. Они с ней договариваются. Они не строят плотины. Они ищут родники. Они не вырубают лес. Они обходят его. Они не кричат в степи. Они слушают. Суеверие? Может быть. Но в стране, где ветер может сбить с ног, где снег может выпасть в июле, где земля может треснуть под копытами, лучше не спорить с духами. И если вы окажетесь в Монголии, спросите у местных, какие приметы здесь важны, и вы услышите истории о том, как человек заболел после того, как засмеялся над шаманом, о том, как стадо пропало после того, как кто-то пролил чай на землю, о том, как ребенок перестал говорить после того, как наступил на порог. Это не страх, это уважение к тому, что больше нас, к тому, что нельзя измерить приборами, к тому, что живет в ветре, в камне, в молчании. Монголия – это страна, где наука и суеверие идут рядом, где шаман может носить смартфон, а монах пользоваться GPS, но при этом оба знают. Если духи недовольны, техника не поможет. Так что, если вы хотите понять Монголию, учитесь слушать, учитесь уважать. И главное, не свистите в юрте. В Монголии брак — это не просто любовь, это не просто двое, это союз, слияние родов, договор между семьями и иногда между духами. Вы можете быть влюблены, вы можете быть счастливы, но если у вас одна фамилия, жениться нельзя, даже если вы не родственники, даже если вы выросли в разных городах. Фамилия — это род, а род — это святое. Такой союз считается инцестом, не по крови, по духу, по линии предков. И это не просто правило, это защита от смешения, от нарушения баланса. В сельской Монголии браки часто согласуются семьями. Родители договариваются, смотрят на характер, на родословную, на совместимость. Иногда любовь приходит позже, иногда ее ждут, иногда она рождается из уважения. Вы можете подумать, это устарело, но для монголов это мудро, потому что семья — это не романтика, это опора, это система, это продолжение рода. А теперь обряд. В некоторых регионах жених должен похитить невесту. Да-да, похитить. Но не насильно. Это символ, это игра, это ритуал. Родители девушки знают, иногда сами помогают. Жених приезжает с друзьями, забирает невесту, а потом отправляет подарки – мясо, айрак, ткани. И начинается праздник. Свадьба – это не один день, это неделя. С танцами под Марин-Хуур монгольскую скрипку, с песнями, которые поют старики, с обрядами, которые очищают и соединяют. И все это не ради веселья, а ради силы, ради благословения, ради того, чтобы духи степи приняли союз. Монголы воспринимают брак серьезно, очень серьезно, особенно в глубинке. Там развод – это трагедия, а свадьба – это священное. Вы можете увидеть, как молодая пара стоит перед юртой. Рядом старейшины. Они читают благословение, они передают мудрость,
Они соединяют линии. И если вы спросите монгола: «Ты женился по любви?», он может ответить: «Я женился по уважению, а любовь пришла потом». Монголия учит нас, что брак — это не только чувство, это ответственность, это история, это будущее. И если вы когда-нибудь окажетесь на монгольской свадьбе, не удивляйтесь похищению, не отказывайтесь от айрага и не спрашивайте, почему все так серьезно. Потому что здесь союз двух миров, двух родов, двух линий, которые теперь идут вместе. Монголия — это не просто страна. Это вызов, это откровение, это путешествие, которое начинается не с билета, а с внутреннего вопроса. А готов ли я увидеть мир иначе? Мы прошли по ее степям, заглянули в юрты, пили айрак, слушали шаманов, смотрели на звезды над Гоби. И каждый факт, каждый эпизод был не просто удивительным, он был пробуждающим. Монголия не пытается понравиться. Она не делает селфи. Она не продает себя. Она просто есть. Суровая, мудрая, непредсказуемая. Здесь можно потеряться и найти себя. Здесь можно замерзнуть и согреться у чужого огня. Здесь можно услышать тишину и понять, что она говорит громче любых слов. Монголия — это страна, где духи живут в камнях, где лошади как братья, где брак как союз родов, где еда как ритуал, где прошлое не ушло, а дышит рядом. И если вы думаете, что все уже знаете, Монголия скажет: подумай снова, потому что здесь каждый день может удивить, каждая ночь может напугать, каждое утро может вдохновить. Монголия — это не просто место на карте, это пространство между мирами, между древним и современным, между земным и небесным, между человеком и природой. И если вы готовы, она примет вас, покажет свои тайны и, возможно, изменит вас навсегда. Так что, когда вы закроете глаза сегодня, представьте степь, ветер, юрту и голос, который шепчет: «Ты еще не все увидел». Монголия ждет не туриста, не зрителя, а искателя. И если вы один из них, добро пожаловать!